Рено Логан 2012 года. Что-то стучит. Очень жестко. Думаю, что такое? Под панелью. Вот. Начал смотреть. В общем, нашел кое-как, кое-где. Это получается бачок омывайки. Он, получается, вот так стоит. Разворачивается таким вот образом и вынимается. Как оказалось, вот этим углом бачка он стучит и уже набил. Сейчас покажу. И уже набил. То есть видно, да? Там натертость такая вот. Стучит так жестко. И причем это наступило перед морозами, что я думал, проснулись все сверчки. На самом деле нет. Вот оно здесь и все стучало. Летом почему-то этого я не замечал. В общем, будьте бдительны, автовладельцы Renault Logan. Вот такой подвох. Он крепится одним болтом на 10. Где он? Вот он лежит. Этот омывайка. А здесь вставляется в паз. Как я понял. Паз. Вот в этот вот. То есть вот этот вставляется вот сюда. Да. Вот такой прикол. Я тут хотел уже торпеду разбирать. А на самом деле бачок. Все.